Здравствуйте, вас приветствует интернет-магазин Символ, аксессуары для пылесосов. Сегодня в видеообзоре мы рассмотрим шланг для пылесосов Thomas Twin TT. В данном случае это шланг красный. Он идет непосредственно в комплектации с пылесосом Twin TT Parket. Но так как на начало и середину 2018 года нет в продаже шланга для пылесосов просто Twin TT, то этот шланг точно такой же подходит на пылесосы Twin TT, просто он красного цвета. Вот непосредственно где входит в пылесос крепление, вшита подача моющего раствора со штуцером. Это вставляется в пылесос. Течет водичка с моющим раствором, крепление и гашетка, либо же, как еще ее называют, запорный кран. Вот выходит в районе гусака из шланга. И тут уже вы подключаете насадку для мытья. Шланг оригинальный, производство Thomas. Если его нужно вам заказать для пылесоса Twin TT или Twin TT Parket, обращайтесь в интернет-магазин Символ по телефонам 067 797 7898 095 780 4135. Также под этим видео есть ссылка на наш магазин. Можете перейти по ней и заказать непосредственно в магазине. Спасибо вам большое за просмотр. Всего доброго.